вами твой господин, и сегодня я покажу, как это делается. Ну вот, разметка. Это центр, от него считаем. Мы определили расстояние, то есть вот от центра. И надо еще замерить высоту. Вот эта красотка выглядит, установленная на месте. Двигается, опускается и так далее. Ну что, давайте насаживать. Я установил. Вот так вот все поднимается классно, опускается, двигается в разные стороны. Хорошо так висит, классно. Короче, рекомендую. Соседи были, правда, конечно, недовольны. Винты большие. Как сделать такую красоту?